А вы знали, что в мире существует 40 видов овчарок? Вот многих удивляет тот факт, что корги тоже овчарка. Несмотря на то, что эта порода прекрасно служит в Китае с другими собаками. А это статный босерон. Овчарка из Франции. Одна из самых редких овчарок в мире. В Америке также есть своя овчарка. Очень активная собака называется ауси, или по-другому австралийская овчарка. Говоря про овчарок, нельзя не сказать про бордер-колли. Овчарка родом из Шотландии и носит звание умнейшей собаки в мире.